Привет, ребята, с вами снова я, в общем, все в этой рубрике. В общем, мы играем в метель, но сегодня будет все наоборот. Ну, то есть, Фрэнк будет сбегать от игрока. Сейчас, погодите-ка, скин. Так, вот. Как же трудно играть, погоди. Выбираться отсюда. WhatsApp. Вы сейчас видели? Извините уж. Что подойти? Там вот. Вы посмотрите, что я там нашел. Ключ от кладовой и спички. Ага. Что под елочкой спрятано? Там дровышки. Интересно, что они там за... Ладно. Так, смотрите, я не могу вот открыть, а отмычкой могу. Закройся, это ерунда тупая. Где нам отвертку-то искать? Что в полочке? О, в коробочке, значит, молоток. Алло. О. Сейчас я приду. Наверное, там. А? Так, погоди-ка. Мне кажется, или... наверное, подчутилось. Мне нужен ваш... Погодите-ка. Сейчас, погодите-ка. Даже не спрашивайте, куда остальное подевалось. Он. Наконец. За какого? Стой. Ах ты. 7-3. У меня пароль поменялся. Да, обычно он так и идет. А там что? Нету шпильки. Да, а там что? О. Увидели? Сейчас видели? Если не лег бы, то все хорошо. Придется не смотреть в сторону Фрэнка. Ой, это что за... Ну нет, обычно так. А может ему ударить там пистолет? Почему два Фрэнка только? А нам надо сбежать в подвал. Нет, смотри, там я стою. То, что проверяю. А, только озвучка не та. А в основном сбегает Фрэнк. Что там? 10.
охранник? Нет. Казалось бы... А кто там? От меня не спрятать. А как сливать будем, интересно? Вот так. А мы сейчас возьмем и пошаримся в полочках. И куда? А, все на месте. Я уже думаю, своровали у нас. А ты открывал полку? Стоп. Чего там уже готовая кирка? Багано все. Багано все. Ты не по болтику нажала. Алло. А можешь так вот повернуть в ракурс нужный? Повернуть. Нет. Отрубись быстро, панелька. Сейчас оружие возьму. Чего? Стой, стой, стой. Отменить. Видите, ничего не происходит. А так, если подошел бы, то номер бы. Что не навсегда. Можно дропать. Сейчас видите? А где Фрэнк? А в какой маске, интересно? В клоуне. Реально. Дверь. 7 минут, а чё так долго-то? Ну ладно. Может, ты сейчас бежать в подвал? Давай, давай, быстрее. Давай, быстрее, действительно. Ну, живо открывай. Ты откроешь дверь? Нет. Откуда Макс появился?